представься. Хаткио. А, кто твой оппонент? Грозный Что будет нового в батлах и нестандартного? Это будет просто инфернальный пиздец. Вот. А все будет круто. Ну, прям выебешь его? Вообще еще не так. Я тоже. Давай. Удачи тебе на батлах. Спасибо. Давай. Привет, представься. А, кто твой оппонент? Бида. Вот прям жесткий. Жесткий. И также будет батла, да? да. Что-то будет новое помимо легких пончей? ебание в жопу. Кого? Оппонент. Ну ладно, хорошо, удачи тебе, ебание в жопу. пацаны блин. пацаны короче, что, по новой все надо? а, что, а, Time to battle, город Котлас, третий парт шумуй, парни! Yeah! Yeah! Uh, у нас сегодня в жюри вот этот классный парень uh, Котлас коллега, квн плеер, okay. я могу все, шумом! Yeah! Владимир Макаровский, кей вм бар мой, вы пошли нахуй. Шумо! Так, оппонент слева, справа у вас жеребьевка была. Кто первый? Да, По жеребьевке начинает Грозный. Первый раунд. Шумо! У меня короткий текст, я может где-то запинаться. Главное не волнуйся. Ты пришел за хайпом, так вали обратно. Ты пришел за хайпом, при чем тут батл? Куплеты Грозного не такие сложные, но что тебе будут клипы в воздухе. Ты дал повод, не подав голос, написал мне, я поджал в голос. Ты атлетичный МС, техничный разговор с ними с собой, это неприлично. Ты разорван в клочья, мое слово прочно, победить на батл тебе не этим точно. Мои панчи ни о чем у них смысла нету, я дерьмовый МС. Докажи мне это, блядь. Батл с кемпером? Да, да он баттл с кемпером, это же к инвалидам не уважение, у меня был противник, более-менее у тебя был противник деревянное дерево. И ты не вынес на батл. Да и хайпа там не было, да о чем мне вообще там у то не было, звонит никнейм говорит за тебя. Ты псины, до этого все доебутся, и ты скоро женишься, правда? Ведь собачьи свадьбы <соценно> скоро начнутся. <соценно> <соценно> я, говорил, хочешь, я принимаю правила. Ну как, единственный морал факт здесь, не забывай морали. Ты не хочешь сегодня проигрывать, но выиграть у тебя не получится, ведь ты бездарь, что учился у бездаря, а лучше, что учился лучше. И чтобы ты, чтобы ты сейчас не сказал, как бы ты сейчас не запанчивал, тебя нет шансов посал, я кофе отдал, мальчик. И ты вроде нормальный парень. И те, кто пишешь неплохо, и ты даже выиграл батл, правда у какого-то лоха. И сегодня ты покажешь лучше. Ты готов и решимости пола, но с на нет все это и вынесу нахуй, Кондона. Ты предложил завиться. На батл запах победы почувствую, наверное. Но после батла твоего мной я почувствую запах шавермы. Дайте все Пожалуйста. шавермый. Запах шавермый. Запах шавермый. Запах не переживай, все нормально в Соберись, дайте шума! Все мы его впустили? Блять, ребят, ну серьезно, почему баттл сам себя руси, Иван Грозный? Послушай сюда, Дениска, рановато тебе на баттлы Научись хотя бы читать свои тексты, ведь тебя я не слышу, падла Ты реально читаешь тихо, что ты мямлишь себе под нос отношусь к противнику с уважением, давай же по серьезно. Не жди, сука, поплажек да. Не жди, сука, поблажек. Ты вызвал меня на батл, если я тебя тут въебу, все твои друзья будут рады. Ведь ты им нахуй не нужен. Ты позор, что ты здесь. Ты позоришься батл, а ты позоришь своих друзей. Не ржи, пожалуйста. Пожалуйста. Бля. Пожалуйста. И никто не что в этом в зале. Побежды, Толпа тебе здесь рёт, рёт, не Толпа не идет на Толпа не идет. надо. Я с нулей до самого верха. Ты с нулей в минус по графику. Если ты интернет держит, то у тебя закончится трафик, блядь. Послушай, подумай еще раз, Денис. Нахуя тебе эти батлы? Может ты сдашься на старте, ведь нормально ты не батлил. Раунд. Раунд. Первый раунд таки О. Начинай нахуй. Эээ, начинай нахуй. Вечно пьес. Хоть и был не раз. В снах летал, но не писал еще крылатых я фраз. И сон приходящий под утро меня не сделает лучше. Но все эти мысли о нужном меня делают лучше. Хоть и нахожу себя, лишь чтобы вечером здесь какая-то. Не только Я в этом вечном закате. Я там, где нет океанов, и исполненных желаний. Я там, где твоя мамаша сосала, ебать в роли, ебана, блядь. Ууууууу! Ты не ебан, не ебан просто. Ебаный дотик, блядь, ты еще и ебаный дотяг. Вчера демон по бокалам разлил бомбея, а ты все думал, как застрим от теперь... и спею. женственного лошара, король лесбийских туз. Твоя тёлка, во-первых, а во-вторых, кали. Я зову ее каспийский груз. Ты то краснеешь, что бледнеешь. Я слышу твой низкий пульс, с каждым панчем ты все больше ощущаешь мои подписки вкус. Ты молишься на первого класса, умылся с первого сразу. Своей первые блять, фразы. Когда я на списке, мои киски, как оренбургские пчелки. за твои челки с тобой не базари, девчонки. Блять, я хуел в качестве написания. Я в качестве написания твоих треков. Звучит так, ты записывал факин хуй все это. Хоть я не хочу блять эту семью, это святое, только она поддержит трудный мир. Но батя тут, кстати, в что мама не балку Кто не знал, кто не знал. Мама, школь. Кто не знал, его мама школьный учитель. Но все, чему она учится, это так. Ребята, если прикол сложный, дрочите. Я прочту и текст оксимирован, я вам оставить мне 5 за экзамен. Мой брат, увидев дело в собрании, спросил, что кому тут взять не казали. Как видишь, братка, батать со мной это потная катка. Но хью моем батка ведет твоей мамки мертвая хватка. Ну шо, пока украшу не пистолет, ребят, можно потише? Извини, братка. смешно очень. Мы Руски обсуждаем, бальча, как обсуждаем. ты ползешь домой, как гусеница. <свят> Пока у Параши тискали дело, на уроке за фактор тебе киска подсела. Оказавшись с тобой близко, она окосела и отпрыгнула с визгом, ведь ты тискал Твоя мама после твоих фотки с треком девочка пиздец, и тебя считает лохом даже немощный отец. А помнишь, что ты хотел купить на своем? Ну, узбеки тебе просто в руки насрали Тебя суки позвали Тебя суки позвали проебать учебу Ты думал, что пойдешь что он за твою хуйню Нормально у него МС и грустный Блять, МС Баян и грустный МС Ласт? ним. Грустный, грозный Ласы Баян. Бля, слеп как царь или так себе царь. Что все понимали? Он собрал этих голубцов вместе и назвали тебя не факин ты такой фантазер, что я в Ты мечтаешь о просмотрах, как у Окси и Джонни, твой батл не батла, за косик дешевый. Я не смотрел твое видео, но мне искренне больно от того, что в паблике от Hypology есть гейпорно. Мое лицо, это мужской позор, его должен определить городском надзор и тебе никогда не поднять с рэпа налика и твоих текстов Дмитрий маликов. Короче, я не лошить. У меня это сделает жизнь. Лучку понимает тебя, чувак. Такой позитивный. Так что вон нахуй, вон дверь, иди домой, собирай портфель, поцелуй мамку в щёчку, пошелай спокойной ночи и забудь о поражении благодаря минутной дрочи. Я уничтожу тебя в первом году, мне этого мало. Будьте второй Сибала. Нет, он думал. через тебя думал, помнишь? Иван Грозный, второй раунд! Давайте шуму-то создадим! за первый батл, ведь есть его в группе видео. А чего ты, блядь, добился, ведь твоего мы там не увидели. Хату Кио, не ник, и ты поправлялся все время, но ты хатик остался для всех, сука, вы добр, неси свое собачье время. И после батла с Шика меня часто все спрашивали, О, это же ты, ты чувак, что Деленского парня ебашил. Да, это я, сука, это второй на батл. я пришел сюда выиграть, выиграть тебя, уебана. Ты вызвал меня на батл? Да, нихуя я поднялся, ты вызвал меня на батл, парень, ты что, уебался? Я недавно его встретил на улице, он спросил, как зовут мою маму. Я предупредил тогда Саню, теперь и тебя. Про нее одно слово, Харкав ебало. Я прочитал. Ну пофиг. Ну дальше не буду. <ривотворный> Думал, тебя тут все ждали. Да давайте же крикнем дружно. Что нам нужно от ну, я! Я! Я Небо, Не нужно! Посмотри, как меня поддержали. А как же поддержать тебя? Давайте поддержим Дениса. ребят. Кто такой Денис? <свят> Чего ты тут хочешь добиться? У меня вот конкретная цель. Я хочу подниматься все выше и выше, поражаться своих людей. Дальше меня не писал. Я же говорить ни о чем не могу. О чем? о чем мы все пиздим про него? Я могу рассказать про мой хуй. Мой хуй настолько огромный, что он поместился в весь китайский алфавит. Тупая приступка выучила китайский, но после меня ты не смогла говорить моего члена боятся, от него плачут. Он возрастает по формуле факториала и прочего. Мой хуй настолько большой, что вы перестали принимать за материальную точку, блядь. Мой хуй такой большой, толпой раскидаю один. Он, блядь, такой большой, что я разучился ходить. Ладно, Надо браться серьезно. Наконец-то в этом кругу появится настоящий грозный. О, Священные печати там вся хуйня. Я здесь, блядь. Я тебя убил нахуй, блядь. Я режу тебе сукожили на ногах, стреляю в чашке колен, ты падаешь на койку. Блядь, идите нахуй. Еще раз. Я режу тебе сукожили на ногах, стреляю в чашке колен, ты падаешь на койку, не чувствуя ног, кровью красишь постель, поджигаю кровать, на девку и начинаю тихий стихмы. Я забрал танцы на твоей жизни, зови меня инквизитор, и не поворачивайся на спиной. Вот он, погиб, батла. У тебя еще есть один раунд. Даже если ты победишь, я буду рад, блядь потому что я снова здесь, потому что я снова батлю, И батл уже не с деревни, а батл с нормальным парнем. Я желаю тебе успехов. Да, я пожму тебе руку. Мы okay. пиздато читали сегодня, мы пиздато взорвали толпу, блядь. Право. Да? Давайте проявлять уважение потише, блядь, в момент батлов нахуй там. Можете пойти на улице, поорать, подраться, подрахаться. Хатыкио, второй раунд, Шуму. Господь Бог сделал, за нашу дорогу, по которой идти, да, да но они не верили, думаю, они не верили в меня, но мне на нее плевать, да, блядь, не просто похуй. Достаточно обидел, суть лиц клиент таких, как ты, сукин ты. Ты не из тех, кто может излагать реальные темы, ты банальный жест, но ученик, слышь, вниз свали коты, виз калифа, а маленький девственник с маленьким пианистом. Нарисовать истинно, я это лесно, баня на я лишь проезда, мысли мамы, таксит, тенденции, давай как-нибудь бальник, зак протеста, весь свой свак, да как, без собак не тяпки на свое место. В чем проблема? Рэпер гей, холи фаза, рэпер гей, сука, дикий, рэпер гей, блять, не ранит! рэпер гей. <с ohne> Я разъебу твою башню целый, мафа покрою отборным матом, вырву с вами пазл, ночный пример рядом с старшим братом. Я понимаю, у вас нет, после батареи, тут не сборка следует, если так часто ты на твою машину, это не гипс, комикс, синдром Туретта. Тихо, ты совсем махом, смотри, вы запомнились, совсем не о нем, сам себя осудил, но ображаем, тронулся, жутвую машину, а на <с ты не воруешь, строчки из батла, над головой, лишь черная карма, черт вы сами что-то не ладно, стоит днем, что-то не складно, то, что не произошло, я требую утра, аромат алка влюбился, давно вода, давно не пустой слезой, а лишняя полева наконец на моем батле работает камера. Копай побольше, копай. Вперед. Как мне нравитесь. Вы смысл, чувак. Сегодня не читают звезды, кроме меня. <связывая> Иван серьезно занялся рэпом. После сидя на кольце детского дома он размышлял, почему от него отказалась семья. Не <связывая> И этот спиртин настолько был не любим, что когда в начальной школе всем предложили написать сочинение на тему «Моя семья», Ваня со слезами на глазах охарактеризовал сок. Зачитал рэп во дворе, унизил шпана, купил резиновую бабу, не дала. Я замолоклую в толпу, пока ты молодишь языком, где ты, как опытный оратор, хорошо владеешь ртом. Это не А твоя дева это просто вау! Выдала настоящее шоу. А она начала сосать, когда я просто подошел. она такая... Катя, где хотите, лишь бы ебите, звоните, в любой момент никогда не будет поздно. Ребят, поймите, у меня отношения с Грозным. И после всего этого, ненастя, уже будучи бухим, я перебудал ее его с тарелкой и разбыл на счастье. Сегодня в пару мы поставили белобрысную бестию. Рэп, это работа? После батла Иван Васильевич сменит профессию. Я советую тебе, ты просто без Тупой подросток, ты не шаришь, давай только без Я приму образ Адама после кончено лилит И все захотят это узнать, будто я порно Раунд Ну что ж, давайте Создадим еще раз максимум шума Ну, я сейчас, наверное, начну, потому что, блин, хаты кио, мне кажется, я даю тебе свой голос. Правда, да. Правду говорю. Вот, сегодня ты второй. привет от Слушай, если бы сейчас Иван Грозов чувствовал, он бы тебя точно на колбу. Аргументы. Хаты кио. Второй голос хаты кио, давайте пошумим. Ёбаный насрал.